Компания Major Автотранс входит в группу компании Major. Мы работаем на российском рынке перевозок автомобилей с 2004 года и на настоящий момент являемся одними из лидеров в области перевозок и складского обслуживания новых автомобилей. В своей работе мы постоянно стремимся к повышению эффективности нашего бизнеса и улучшению качества предоставляемых нами услуг. Поэтому мы с особой тщательностью подходим к выбору техники для перевозки автомобилей. Весной 2011 года компания Rolfo представила в России свою новую разработку полуприцеп Blizzard 3. Semi-trailer Blizzard 3 is the new generation and is setting a new standard of efficiency in the outbound logistics in terms of loading factor, protection for the car loaded on, and reliability in the long term of exploitation. I am happy to welcome you at our plant Rolfo, where Blizzard 3 is manufactured and assembled, ready to be delivered to all our Russian customers. Major is well known in the market to be high demanding company, truly involved in all aspects of automotive, from distribution up to the final sales. That's why Major has allowed us to develop this product on the base of major control, indication and strong challenges. В качестве полигона для испытания новой техники мы предложили наш центр дистрибуции автомобилей Major Чисмино. Основной задачей испытаний было найти варианты наиболее эффективного использования автовоза, чтобы увеличить количество перевозимых на нем автомобилей. Компания Rolfo пригласила наших специалистов к участию в этих тестах в качестве экспертов. Day-to-day cooperation with Major has bring strong and deep results even inside the structure of the car carrier. Indeed, we have shaped all the main frame, all the DAX devices around the loads, around the target that Major give to us. Добавлены переставные модули на верхнюю платформу. Изменены гидравлическая и электрическая системы. Встроены ниши в задний свес. Изменен шаг поперечных балок верхней платформы. Изменена передняя часть верхней платформы. Добавлена вторая степень фиксации первой нижней платформы. Внесены изменения в структуру второй нижней платформы с добавлением шарнирного механизма. Установлены ниши у задних стоек на нижней платформе. Оптимизировано расположение ящика для инструментов. Добавлено место под дополнительное запасное колесо. Основным условием было сохранение и повышение качества перевозки, а также соблюдение всех правовых норм, предъявляемых к перевозчикам и к процессу перевозки. To achieve this target, we have been engineering all a series of devices to grant a fast loading and unloading operation, low damage rates, and also very short training time for the new drivers. В итоге, благодаря нашим совместным усилиям, на российском рынке появилась новая, улучшенная модификация полуприцепа Rolfo Blizzard 3.2 Pro. Мы очень благодарны компании Rolfo за предоставленную возможность напрямую участвовать в разработке новой техники, которая на настоящий момент является самым эффективным и востребованным продуктом на российском рынке.